Играем правой ручкой 16. И снова. Что же левая у нас? И снова. Соединим. И снова. Теперь сама мелодия. И что левая делает? Аккомпанемент играет. Попробуем теперь соединить медленней. И теперь играем еще разочек от начала до конца, но уже поем песенку. То есть соединяем с мелодией, с высотой звука голос.